Мама сегодня утром проснулась и сказала: я хочу домой, в Украину. Мы уже 2,5 года живем в Германии, и как-то нам до сих пор удавалось избежать серьезных депрессий. Не то чтобы у нас вообще не было депрессий, но таких сложных моментов, как настал в этом феврале, мы избегали. Февраль на самом деле самый тяжелый месяц в году, мы уже неоднократно это отмечали. И когда жили в Украине, всегда тяжело. Но этот февраль 2026 года для нас с Ладой стал самым мрачным почему-то. Вот сегодня вы видите, вокруг солнце светит, но это... А мы одетые по-зимнему, потому что у нас депрессия. Нет, просто это первый день такой. На самом деле весь февраль был настолько мрачный и настолько дождливым и снежным, что вот такой погоды мы не видели вообще. Но причина наших психологических проблем совсем не в погоде. И для того, чтобы понять причину, мы должны начать с самого начала. С того момента, когда мы приехали в Германию, даже раньше. С того момента, когда мы выехали из Украины. Это как, знаете, когда тебя должны были убить, и ты спасся. Да, И ты как бы, остальное все для тебя это мелочи. И в таком периоде мы находились около полугода. Мы даже вот лагерь проскочили через этот период, хотя Лада говорит, что для нее были там очень неприятные моменты. Ну, лагерь есть лагерь. Конечно, неприятные моменты, это уже не свобода, это уже как бы ограничения какие-то. И мало того, ты живешь вместе с другими людьми, рядом, настолько рядом, что соседи знают даже, о чем ты вообще сейчас думаешь. Не то, что ты сегодня ешь, допустим. Когда ты утром встаешь, тебе надо идти через длинный коридор, допустим, умываться. Вокруг все стоят, смотрят, охранники, и ты такой идешь, вот такой вот лохматый, умываться. Ну, в общем, Ну да, для женщин свои. это стресс. Для меня это было не так серьезно. Ну, знают люди, о чем я говорю. Там очень хорошая слышимость была. Ну, не только о чем говоришь, и вообще как ты себя чувствуешь. Да. Но мы этот период миновали, мы потом переселились в квартиру, другие заботы, мы стали обустраиваться, потом джоб-центр, потом обучение немецкому языку. В общем, просто у нас всегда было какое-то занятие, и нам некогда было отвлекаться на депрессию. Вот просто некогда было, потому что впереди были задачи, какие-то задачи все время. Одна из причин, по которой мы оказались в таком трудном психологическом состоянии, все задачи, которые ставились здесь, в Германии, для нас по интеграции, они, по сути дела, уже выполнены. Мы сейчас уже не стоим на джоб-центре, мы финансово независимые, сами зарабатываем, у нас есть жилье, мы окончили языковые курсы, в принципе. По сути дела, программу минимум по интеграции в немецкое общество мы уже завершили. И тут мы дальше растерялись, просто потеряли горизонт впереди. Когда ты чего-то добиваешься, ты такой думаешь, ну все, я этого добьюсь, и дальше будет счастье какое-то, да, вот уже дальше будет легче или еще что-нибудь. К чему-то ты придешь, и ты станешь счастливым, ты станешь как бы лучше жить, или как-то тебе захочется жить, и вот как-то так. Ну, мы этого не чувствуем. Мы анализировали, в чем же проблема. Вроде бы все нормально, все вроде есть, мы не голодные, у нас есть жилье, мы можем даже путешествовать. Но все равно какой-то подсознательный страх и боль угнетают настолько, что у меня в этом феврале руки опускались, я иногда думал, вот, на этой неделе уже не будем выпускать видео. Вообще уже забросим и не будем снимать ничего. Да, Все. пойдем на какую-то первую попавшуюся работу, чтобы выжить. Почему? Потому что для того, чтобы снимать видео, нужно вдохновение, нужно выйти бодро, сказать всем привет, вы в настоящем моменте, рассказать что-нибудь хорошее, радостное. А если у тебя нету внутри никакого радостного состояния, нету счастья, как ты будешь
людям это передавать. Мы себя пересилили немного, но решили все-таки пожаловаться. Вот сейчас мы жалуемся на Даже себя. не жаловаться, нет. Я считаю, Виталик, это не жалоба, это просто психологическая раскладка ситуации человека, который потерял родину. Это проблема иммигрантов. Это не только наша проблема, это не то, что мы жалуемся, это мы просто бы как все, мы не лучше. И мы поняли, что у нас сейчас здесь, в Германии, нету основы. Мы не знаем, продлится ли наш статус здесь, потому что в любой момент его могут прекратить. Ну, по крайней мере, вот с 27 года по всей Европе завершается статус временной защиты для украинцев, и пока не предложено ничего взамен. Мы надеемся, конечно, предложат, но вот это вот подвисание в воздухе, непонятно, что будет дальше, оно психологически напрягает. Нету точки опоры, то есть ты как вот болтаешься и не к чему прислониться. Мы обосновываться ли нам здесь, укореняться, либо нам все-таки смотреть в сторону других каких-то стран. И тогда, получается, мы потеряли время зря, мы здесь пытались выучить язык. После 45 лет вообще выучить язык, устроиться в другой стране, это не так просто. Это даже для мозга большой напряг, потому что память уже не такая хорошая. И, кроме того, на работу тебя не так... Берут после 45 лет, то есть Да. вообще, можно сказать, не берут, а тем более украинцев, которые могут уехать через год, то есть Да, смысл да. им брать на работу. Да, именно из-за того, что у нас такой какой-то сомнительный статус. Мы приехали к своей языковой школе, и тут очень многое поменялось. Здесь какое-то строительство теперь ведется. Была просто тихая улочка. И припарковаться стало сложнее намного. Нужно выяснить насчет моего сертификата. Мне так и не пришел сертификат Leben in Deutschland. То есть я сдавал экзамен по этому предмету, но так и не получил свой сертификат, а он может пригодиться и очень сильно, особенно для получения гражданства. Лада, посмотри, что творится. Они деревья там поспиливали. Тут все поменялось. Все, пойдем. А то у нас 10 минут до обеда. Они нас могут не принять уже. Каждый день мы сюда ходили. Даже, можно сказать, родные коридоры. Несмотря на то, что мы приехали за 10 минут до обеденного перерыва, мы успели попасть в бюро нашей языковой школы и поговорить, выяснить насчет пропажи нашего сертификата, точнее моего сертификата. Встретились со своими учителями, так было интересно поговорить с ними на немецком. Конечно, немножко стрёмно, потому что мы все-таки говорим так, а это наши учителя. Да, но это не совсем учителя, там была директриса школы, там работница бюро и женщина, которая нас принимала, экзаменовала, когда мы первый раз пришли в школу, она спрашивала, что вы знаете по-немецки вообще? А мы ноль, вообще ничего не знали. Мы глаголы уже выучили, говорили глаголы, она говорила «о». А, да? Я уже не помню. Я помню, она спрашивала, как читается мое имя по-немецки, по буквам. И я сказал, ну, буква В, да, я сказал В. А надо было говорить фау, потому что в немецком языке это буква в алфавите фау. Ну ладно, мы отвлеклись. Короче, мы им сказали, у нас проблема, я не получил сертификат Leben in Deutschland. Это такой сертификат, на самом деле я не считал его серьезным, потому что там изучается устройство Германии, общее, там политическое. Он может быть пригодится, может быть не пригодится, вообще нужен ли он мне, поэтому мы целых 1,5 года не предпринимали никаких усилий. В будущем он может пригодиться, если вдруг мы будем когда-то подавать документы на гражданство немецкое. Пришли в школу, и они сказали нам, мы не можем вам ничем помочь, обращайтесь туда, в БАМФ. То есть дали нам адрес, куда написать письмо, физическое письмо, говорят, напишите бумажное письмо, тогда они вам наверняка ответят, потому что 2 имейла я уже им отправлял.
Одна из причин, почему мы испытываем психологические трудности сейчас, это потому, что наше будущее нестабильно в этой стране. Мы вообще не знаем, какое оно будет. Похожая ситуация была с поздними переселенцами. Это люди, немцы, которые ехали из России, Казахстана, Украины, Киргизии в 90-х годах. Да еще началось это раньше, еще с Советского Союза ехали немного, а потом в 90-х годах был самый большой наплыв людей. Но у них был несколько иной мотив. Дело в том, что они ехали не спонтанно, они сами принимали решение о том, чтобы приехать. Они знали, что им здесь дадут немецкое гражданство. Это самое основное. А значит, немецкое государство предоставит им все льготы и все права немецких граждан. То есть, если они станут старенькими, то даже если они не успеют заработать на пенсию, им будет положено базовое обеспечение по старости. Они защищены. Если бы мы знали, что нам светит гражданство в Германии, да, мы бы наверняка себя чувствовали здесь Немножко по-другому и более веселее, и более веселее, увереннее. увереннее, да. То есть было бы какое-то будущее. И мы бы тогда так все обоснуемся здесь конкретно, будем доживать здесь жизнь. Однако это не все причины, почему у нас сейчас такое трудное психологическое состояние. Конечно, одна из основных причин наших психологических трудностей – это война в Украине. Она все не заканчивается и не заканчивается, и ситуация в Украине все ухудшается и ухудшается. Мы уже ждали. Мы, в общем-то, все время, пока идет война, ждем, что вот-вот закончится, вот-вот закончится. Последний год мы надеялись на Трампа. Вот он договорится, а ничего нет. И что мы слышим сейчас? Мы слышим, что война будет продолжаться еще несколько лет. Поэтому такие новости, конечно же, нас не радуют и вводят в еще большую депрессию. Возможно, это и есть причина этого февраля, когда мы впали в такое, какая-то беспробудная грусть. Вот такое что-то. Я даже не могу это передать вот четко, да, вот как бы все хорошо, но ничего хорошего. Но мы собираемся как-то из этого состояния выходить. И первое, что пришло в голову, пойти вкусно поесть. Мы, как и обещали, взяли блюда, которые едят немцы. Мы посмотрели, здесь за столами сидят, и они почти все то же самое взяли и едят. Это вот картошка с каким-то мясным шницелем. Картошка с огурцами, обратите внимание, это интересно, у нас так никогда не подают. И типа шницель, и свинина или курица написано, то есть непонятно какое мясо. Сейчас попробуем. Да, сейчас попробуем. И супчик. Это блюдо называется гуляш-зупе. А где там гуляш? Я не суп вижу. видно там кусочки мяса, скорее всего. Сейчас будем все пробовать. Гуляш это мясо, да? Вот, и это все в сумме стоит, смотрите, 14 евро 30 центов. То есть, в принципе, это недорого, потому что мы пьем кофе, допустим, с булочкой, если пьешь кофе, мы платим даже дороже иногда. Да, а это еда, полноценная еда. Конечно. Мясо, картошка. Пробуй что-нибудь. Что ты будешь первое пробовать? Я даже не знаю, все такое вкусное. Острое, кислое, пикантное такое. Но если голодный, в принципе, нормально. Но сказать, чтобы там умопомрачительный вкус, нет. Но довольно-таки съедобное. А мясо чувствуется? Мясо чувствуется. Тут много мяса, морковка, картошка. В общем, можно сказать, вкусно. Вообще уже нравится. Когда начинаешь больше есть, нравится. Сначала необычный вкус такой. Булочка. То есть ты выносишь вердикт, для наших желудков это подходящее, да? Острое. Острое. Я бы готовила немножко меньше. Такое островатенькое. Но кто любит острое, очень даже неплохо. А я дегустирую свое блюдо. У меня картошка
с каким-то мясным гуляшом. Мясо достаточно твердое, надо его отрезать. Вот непонятно. Там написано либо курица, либо свинина. Как ты считаешь, что это? Похоже на свинину все-таки, да. Курица обычно сухая. Ну, вкусно тебе? Вкусно, очень вкусно. Вкусно. А картошку, интересно, Это это я одобряю, называется да. картошка с огурцом. Это очень интересно вообще, сочетание. Что-то оригинальное. Это тушеная картошка. Она нарезанная, она не толченая. Огурец дает такую кислинку. Они это перемешали, и получается нечто картофель-салат. Они так и говорят, картофель-салат. Съедобно, вполне съедобно. Конечно, непривычно для нашего вкуса, но чувствую картошка. Кисленькая. Еще огурцы, они, такое ощущение, что они чуть-чуть присоленные. Не просто, не свежие огурцы. И есть вкус рассола. Вообще интересно, что немцы любят все кислое. То есть суп кисловатый, картошка кисловатая, да, вот у них вкус такой, они любят кисловатое все. Даже обратили на это внимание, когда покупали майонез. То есть у нас майонез, он такой немножко даже сладковатый иногда бывает. А здесь весь настолько кислый, и блюда все такие кислые, то есть к этому надо тоже привыкать. Ну, мы по чуть-чуть привыкаем. Ой, друзья, мы так наелись в этой столовой, хотя взяли совсем немного. У меня рот весь печет теперь огнем, потому что пища была острая, но я очень довольна. Раньше, когда в Германию приезжали люди из Украины, то они приезжали на заработки и в поисках лучшей жизни. А сейчас приехали все слои населения, совершенно разные слои населения. И среди них много тех, кому в Украине жилось очень хорошо. А это уже совсем другой человек, которому жилось очень хорошо, он теряет больше, чем тот, которому в Украине жилось так себе. Ну вот представьте, вы сначала, допустим, начальник, у вас деньги, у вас подчиненные, вы чувствуете себя чуть ли не королем, ну не королем, но у вас машины, квартиры, и тут вы переходите на работу дворника. Все плюют, и вы сразу становитесь никем. И как бы вообще неуважаемым человеком. Люди, которые хорошо жили в Украине, они вообще в депрессии, в такой тут находятся. И они, скорее всего, они отсюда уезжают из Германии, потому что в нашем государстве нет такой социальной защиты, поддержки социальной. Поэтому люди наши привыкли сами за себя думать и быть предприимчивыми. То есть наши люди привыкли открывать бизнес маленький, что-то делать, все время работать, какая-то творческая вот жилка у людей, предпринимательская. И когда они попадают в Германию, они вообще не понимают, чем им тут заниматься, они так не привыкли. Только предлагается идти умыть туалеты, ну как бы извините. Да. Потому что предприимчивые люди здесь нарываются на правила и ограничения, которые сразу же на корню убивают желание заниматься каким-то бизнесом здесь. Немного статистики приведу. Украинцев в Германию приехало около 1 миллиона 200 тысяч человек. И украинцы до сих пор приезжают, но вот эта цифра 1 200 000 человек, она как бы не увеличивается, потому что кто-то приезжает, а кто-то уезжает. И по статистике около 500 000 украинцев уже уехало из Германии в разные другие страны или же вернулись в Украину. На эту тему у нас есть примеры людей, которых мы знаем. Которые не выдержали этой жизни в Германии. То есть у нас есть знакомая женщина, которая приехала, она уже после 40, и она очень надеялась, что здесь она устроится, и она устроилась, она выучила язык немецкий. Ну, ходила на курсы, получила она, А2, от СВАЙ она получила сертификат и сказала: все, я уезжаю в Украину, я тут не могу, это все некрасивое, не мое, это, депрессия, она там хорошо жила, хорошо работала, а тут ей, как бы джоб-центр ее стал посылать на работу, она посмотрела, что это такие работы, если она туда будет ходить, то есть у нее жизнь теряет смысл вообще. И она вернулась. Причем, когда она вернулась в свой родной город в Украине, то она увидела, что теперь и Украина не та, и город ее родной не тот. И, в общем-то, там уже тоже как бы не та жизнь, что была. Но реально не захотела снова возвращаться в Германию. Она сказала, зря.
зря я вернулась, вот так вот, Да, понимаете? то есть как бы люди попадают в очень странное положение, когда они и здесь не могут жить, потому что их многое здесь что не устраивает, и там уже они не могут жить, потому что Украина уже совсем не та. То есть можно сделать вывод, что хотят люди. Люди хотят вернуться в Украину до войны. И получается, что там они этого уже не находят, а в Германии они еще не нашли себя, то есть еще не нашли, то есть возможность есть найти. И у них складывается впечатление, Да. что найти себя здесь очень сложно, поэтому как бы на раздорожье люди зависают. Вот мы тоже как бы именно в этой теме, мы такие подвисшие в пространстве, что подсознательно нас все время гложет и создает некую боль и напряжение. Тот, кто узнал правила этой игры, тот не играет. Делай, что должен. И будь что будет. Извините, друзья, но до 8 марта мы не дотянули. Приходится выбрасывать елку в конце февраля. Жалко. Мы терпели и сдали. Смотрите, как мы упаковали ее. Да. И сейчас мы едем в специальное место, там, где принимают любой мусор. Это в другой части города, и туда мы ее отдадим. Кстати, мы делаем это первый раз, поэтому мы не знаем, куда именно, будем спрашивать там. И еще нам прислали письмо, опять же, из мусорной конторы, с просьбой оплатить вывоз мусора. То есть, несмотря на то, что мы сами отвозим мусор, вот такой вот туда, они вывозят наши желтые мешки, наши биоотходы. И поэтому они присылают нам ежегодно счет. Причем счет не маленький. 150 евро 90 центов. Вот такая сумма. Это за то, что они вывозят наш мусор. И я ее уже оплатил по штрих-коду. И еще они в это письмо вкинули нам гудшайн. Гудшайн — это такой талон, по которому мы можем получить бесплатно пакеты для мусора. Вот здесь нарисовано, что мы можем получить 60 синих кульков для биомусора и еще вот 40 кульков для разнообразного мусора. Тут и стекло, и картон всякий, там можно сюда кидать. И вот еще какую-то тару, я не знаю, что это такое, но здесь написано для дерева. То есть мы можем рассчитывать, что дерево у нас есть. Может, дерево. как раз эта елка есть, это дерево, Да. мы сейчас пойдем узнавать, да, Возможно, что это такое. возможно, какая-то упаковка для дерева. Да. А возможно, просто возможность выбросить это дерево нам предоставляется вот этим талоном. Что случилось, Виталик? Надо в Кухен надо везти, но сегодня не работает, надо в среду. Кухен это недалеко, но именно там сдают елки. Как все Сегодня не сложно. работает. Зато я получил целую пачку биомешков. В общем, еще мне он объяснял, это для строительного мусора, это для мебели, короче. Ну, там, нам Интерьер, там же написано это, интерьер. нам это не нужно, да. Ну что же, теперь Kaufland. Мы приехали в специальное место, где можем выбросить елку наконец. Не так-то просто в Германии избавиться. Ваше место назначения находится справа. Не так-то просто избавиться от новогодней елки. Вот мы ехали в одно место, нас перенаправили теперь в другое место. Вот здесь какая-то утилизация. И здесь вот сейчас я припаркуюсь, пойду спрошу сначала. Вот тут парковка вроде свободная. Походу вот это контора, в которой я могу свою елку выбросить.
И она еще не каждый день работает. Hallo. Ich möchte eine Weihnachtsbaum wegwerfen. Это hier? Oder? Ну, я вообще-то здесь не знаю. А, Ты у этих спроси сначала. Ага. Вот Нет. зайди сюда, где вагончик. ага. Это самое. Что они тебе скажут? Здесь вообще-то вот эта мелочь, я не знаю. Ага. Если у тебя большие, Не, одна елка домашняя. Я просто поехал в Гаслингене, ну, где все мусор свозят. Они говорят, езжай сюда. Я приехал, и по адресу меня привело вот именно сюда. но это тогда, Это, наверное, вот это, да? если вот этот не возьмет, Мгм. то тогда к нам заедешь. Вот видишь, ДПС первый А, стоит. и у вас Это там мы есть совсем контейнер? другая. Но у нас за деньги. За деньги? Да. И да. сколько стоит одну елку? Не знаю. Ну ладно, спасибо. Просит, может 5 евро. Ага, спасибо большое. Я нашел, где это. Сначала спросил здесь у мужчины, а он на русском говорит. Говорит, не, у нас нельзя, у нас разве что за деньги. Спроси там в будке. Сейчас мы подъедем, бесплатно можно выбросить на кучу. Так, сюда елку. Видишь, свозят елки люди тоже. Елки-палки. И мы тоже свою О, тут воняет. Чем это? Молодец. Gut gemacht. А воняет это потому, что здесь эти кучи перегнивают и преют. Это Это органические. силосные ямы какие-то. Не силосные, это просто органические, компостные, получаются, кучи, да? Это, кстати, очень полезное для огорода, для сельскохозяйственных работ очень полезное удобрение. Да, да, да. И здесь потом, я смотрю, измельчают, в кучи насыпают, они здесь преют. В общем, такая мусоропереработка здесь. Есть такая сторона медали, как язык, немецкий язык. И была надежда на то, что мы его вскоре освоим до какого-то уровня, и нам станет легче. Это к тому, что люди теряют самоуверенность здесь. Ты всегда учился, да, отлично, допустим, да, но тебе уже, допустим, не 20 лет, ты уже не школьник, у тебя уже мозги работают хуже. И когда ты идешь учиться, ты понимаешь, что ты не в состоянии выучить так, как молодые, этот немецкий язык. И у тебя появляется комплекс неполноценности. Ну да. И опять ты чувствуешь себя дураком. Да. Ты чувствуешь себя дураком просто здесь. И от этого получается страх вообще с кем-то заговорить, потому что страх того, что ты неправильно заговоришь. Да. И на тебя будут смотреть как на дурака. Мы все время игнорируем это. Мы говорим, Да. да ладно, все пустяки, но есть подсознание. Вот эти все микрострессы, они записываются в подсознании и накапливаются. В какой-то момент ты начинаешь замечать, боишься идти на прием к врачу. Хотя вот поначалу я не боялся, я был уверен, что люди отнесутся нормально, типа, иностранец плохо говорит на немецком. Чем дольше времени я нахожусь в Германии, тем больше у меня на эту тему стресс, потому что я уже как бы должен говорить. Ты понимаешь, как надо говорить, и ты слышишь уже, как ты говоришь по сравнению с тем, как надо. Да. То есть сначала мы не понимали, мы 2 слова выучили, и говорим, мы немцы. Да, мы радовались каждому Да. новому слову, и говорим, скоро мы начнем понимать. Но тут прошло уже 2,5 года, я имею сертификат B1, и это меня еще больше расстраивает. Какой к черту B1? Ну да, когда мы сдали экзамен, я очень расстраивалась из-за того, что мне не хватило 1 балла, грустно. Я что-то думала, все-таки B1 мне дадут, потому что шпрехи у меня были, то есть разговор был на B1. Вообще, на самом деле, это так и есть. Я сейчас уже понимаю, что это не выше А2.
А у Виталик вообще был в стрессе еще больше. Дело в том, что B1 я сдал случайно, можно сказать. По сути дела, я не тяну на этот уровень. Но, в общем-то, я думаю, это со временем может быть решено, потому что мы все-таки учим язык, мы ежедневно тренируемся. Да, кстати, надо рассказать, вы часто спрашиваете, как мы учим язык. Мы учим язык по программе Duolingo. Рекомендуем, очень хорошая программа, там и правописание, там и аудирование на слух упражнения, слова выучиваешь новые очень хорошо, потому что там в форме игры, в форме такой не напряженной, там дается в день буквально там 15-20 минут ты занимаешься, больше заниматься даже не рекомендуется там. Пишется, что хватит вам уже, выходите. Вот 15 минут позанимались, хватит, лучше завтра повторить еще один раз, и это лучше отложится. И второе, что мы делаем, мы смотрим фильмы на немецком. Это вообще для меня это прям, я обожаю смотреть фильмы на немецком, хотя я половины даже больше не понимаю. Это очень помогает, тоже рекомендуем. Час в день минимум. Это видео мы снимаем уже 3 дня. Начали в дождь. У нас вышел неудачный дубль, поэтому мы пересняли потом в более лучшую погоду. В общем, долго мы снимаем в разных местах. И сегодня приехали в такой небольшой поселок, который называется Айбах. Он находится среди гор. Ладно, покажи, какая скала здесь красивая. Тут просто потрясные места. Село небольшое, но живописная очень, поэтому мы приехали с мамой прогуляться. Маму на коляске будем катать. Я уже тут немножко более приноровился с этой коляской. Я уже понял, какие детали лишние, какие можно отстегивать. Задние упоры, которые можно отстегнуть. Теперь в машину лучше вылазит, если эти упоры убрать. Вот. Их назад теперь поставлю. Маму посадим, а пока мама сидит на скамеечке. Ух ты, у тебя получается. А трудно, да, рукам, мамусь? Тяжело. И потом это рулить надо. Мама никак не может привыкнуть к этой коляске. Вообще она на ней не ездит. Сегодня вообще у нас ЧП было утром. Мы просыпаемся, а мамы нету. Звоним ей по телефону, она говорит, я на лавочке возле дома, такое солнце, так хорошо, я решила худеть. И пошла гулять. И Виталий говорит, я сейчас за тобой приеду на какой-то лавочке, сейчас я тебя заберу. Через какое-то время, 5 минут, звонит телефон, и какой-то мужчина, кстати, наш подписчик, говорит, мама в магазині. Розкажіть, як це було? Я утром проснулася, хорошая погода, сонечко, пойти прогуляться. Прогуляться, що тут 500 метрів до того магазину. Прошлась. А назад уже не смогла, А да? назад все. А назад що було? Розкажіть. До половины дороги дошла. Нормально. А потом силы отказывают. Не хочет ходить. От так. Ноги Да. не хочет ходить. Поэтому надо вместе с нами, мамусь. В общем, в следующий раз, если захочешь, мы с тобой вместе пойдем. Не думала, що воно так зрано. Пару слов про ту посылку, которую мы отправили в Украину своим родственникам. Она дошла быстро. За 4,5 дня она была уже в Ирпене, Киевской области. Все дошло целое, и они уже подключили и попробовали. Сейчас свет отключили, но у нас свет есть благодаря вот этому устройству. Значит, там у нас аккумулятор, инвертор, умная зарядка на 45 ампер, АВР, автомат водорезерва. Сказали, что купили мы именно те вещи, которые нужны. И, собственно говоря, они нам говорили, что нужно купить, поэтому я не сомневался, что это то, что нужно. Как это все работает? Инвертор – это такое устройство, которое преобразует ток из аккумулятора с 12 вольт на 220. В целом, вместе с аккумулятором инвертор – это бесперебойное устройство. Именно на те моменты, когда электрического тока в квартире нету. Сейчас нету света, но у нас есть. Работает холодильник, телевизор, вон микроволновка. Все светится. Так что тут у нас свет есть тоже.
телевизор, освещение, котел, и он работает тихо. Если подключить чайник, то есть какую-нибудь дать им больше нагрузку, он работает тогда громче. Ну, мы, в принципе, для экономии стараемся этого не делать. Есть газ, можно чайник разогреть на газу. То есть, в принципе, для экономии лучше действовать так, тогда его на дольше хватает. Нам многое писали, что это неподходящее какое-то устройство, что это будет очень долго заряжаться. И действительно, аккумулятор мощный, и заряжается он целых 7 часов. Представьте, 7 часов это много. А когда электричество дают только по 3 часа в сутки, то это, конечно, недостаточно. Но дело в том, что он и разряжается долго. Он разряжается при их нагрузке, которую они дают, 14 часов. Так, сейчас свет дали, заряжаем. Ну вот уже в процессе зарядки у нас он 4,5 часа. Показывает, что 80% зарядился. То есть он может 14 часов бесперебойно питать котел, холодильник, телевизор. Освещение в квартире, конечно, не целые 24 часа это освещение горит. И получается так, что разряжается аккумулятор, например, за 7 часов наполовину, да, а потом на 3 часа дают свет, и он, в принципе, дозаряжается почти полностью. А если на 4 часа дают, то четко он уже заряжен, снова готов к работе. Поэтому, когда во всем городе нет света, у наших родственников есть. Вот телевизор у нас работает. На нем идет наш любимый канал Лада с Виталиком там. И мы вообще хотим сказать огромное спасибо за такую помощь. Это самая лучшая поддержка сейчас в Украине. Так что от души вас благодарим. Желаем вам процветания вашего канала и всего самого наилучшего. А скажи, красиво, да? Прям среди гор, со всех сторон у нас тут горы. Это Швабские Альпы, мамусь. Сейчас солнышко, хорошо, а пару дней назад было пасмурно, долго пасмурно, холодно, настроение у всех, ну, как мы рассказали, в общем-то. Мама встала и сказала: я хочу додому в Украину. Расскажіть поподробнее. Да, нас хорошо не зустрічали, но дома лучше. Дома лучше, хочется Дома? додому. Да? Конечно, хочется. Ну, в гостях хорошо, а дома лучше. Так що я вважаю, що ми тут ненадовго приїдемо назад додому. Но мы благодарим Германию. Вообще Германия очень сильно ж помогает. Маме помогает, ни в какой стране такой помощи нет. Вот и кресло, и все. В Украине аж такого не будет, Ольга Лукинична. Что скажете? Хочу сказать, что в Украине такого внимания к старым людям, пенсионерам нету. Правда? Да. Мгм. Ну, первый год, пока не было страховки, было трудновато. А сейчас, смотри, сколько внимания. Совсем и врачи более внимательные. Наши врачи как-то, ну что, старенько, ладно. А тут вроде бы, в моем понятии, что и старенько, а внимания больше. Так больше вообще. Тут, мне кажется, лучше всего жить именно людям с ограниченными возможностями. Так что, Ольга Лукинична, надо хорошо подумать, ехать нам домой или нет. Ну, будем посмотреть. Пока, Пока еще пока идет. ничего не ясно. Пока Но еще хочется, идет, правда, хочется. Мы тоже очень хотим хочется домой. до да. дому, хочется. Очки не взяли маме. Даня, ну я должен признаться, что когда мы тебя встречаем, то депрессия у нас исчезает напрочь, серьезно, да. Но вообще я хочу задать тебе серьезный вопрос. Ну у тебя вообще бывают депрессии в жизни? Потому что у нас складывается впечатление, что ты лишен этого напрочь. Не, ну я вообще-то был депрессивным. В начале, нет, в конце 90-х, в конце 90-х я был скорее депрессивным чуваком.
Ага. Потом произошел какой-то перелом? У меня произошло просветление в Швейцарии в 2005 году. И мой характер сильно поменялся. Я перестал быть депрессивным. Вот Даже это кот да. говорил, что вот два чувака, Лисов и я. Один типа сплошной позитив, а другой сплошной негатив. ты негатив. Да, просветление было в 2005. Пятом даже. Слушай, и с тех пор тебя депрессии вообще не посещают? У меня характер сильно изменился. Такого, чтоб я так заныривал в депрессии, такого нету. Ты уже тут почти 4 года. Тебя ни разу тут тоска не брала за хочется домой. Там... Такого, чтобы тоска именно брала и ощущение было, что все плохо. Не, никогда не Нету, было да? такого. Были, конечно, периоды такие тяжелые, когда я так чувствовал себя не очень уютно на первом году в жизни здесь. Даже помню, мой день рождения был таким грустным. Да? Я еще даже, Нас не было, да? я даже еще как-то так сам удивился. Я был в совершенно незнакомой местности, где-то под Франкфуртом. И на следующий день должен был с новой группой такой концертной играть концерт. И я в каком-то непонятном, в какой-то непонятной ночлежке. Это мой день рождения так проходит. Никого нет, ни родных, ни знакомых. С какой-то незнакомой абсолютно должен компанией завтра встретиться. И вот у меня было такое какое-то типа грустное день рождения. Это самое такое. Да, это первый год здесь был. После того, как я приехал, реально как бы такое было чувство какое-то тоскливое. Слушай, если это было один раз, то это ну просто мало очень за 4 года. Ты знаешь, большинство украинцев страдают депрессией в Германии месяцами. Да. Ну неделями точно. Да, это можно легко понять. Слушай, ну у тебя есть какие-то советы для людей, как бороться с депрессией? Может быть, ты что-то подскажешь? Вот на солнышко, когда выходишь, вот так, как мы сейчас, сразу депрессия резко уменьшается. Я с тобой согласен, но солнышко не всегда Не выходит. всегда. А Да. сейчас идем в тень, мы уже в тень зашли. Ладно. Ну вообще, на самом деле, мы пришли сюда лечиться от депрессии музыкой. Это лучшее средство. Ну, лучшее средство. Даниил написал новую песню, и мы сейчас вместе с Данилом ее сыграем. Вперед, вперед, мотор поет, горит зеленый свет. Назад минувшее мое, дороги больше нет. Огни, огни горят вдали, бегут из темноты. Я не забуду эти дни, где были я и ты. Вода, вода в оковах льда, белым бело вокруг. Я не забуду никогда тебя.